Помнишь, когда-то здесь не было ничего, просто пустая земля и наши мечты. Да, мечты о собственном доме. Шли на выставку деревянных домов и были восхищены. Аромат натурального дерева. Тогда мы сразу же поняли, что наш дом будет только из бруса. Помнишь первые дни стройки? Ни окон, ни пола, просто стены и крыша. Конечно, помню, как ты покрасил дом и себя заодно. Каким удовольствием я сюда приезжаю. Я знаю почему, что все, что здесь создано, ты сделал с любовью, с душой, своими руками. Дом — это душа семьи. Стройте с любовью. You got me open and I